Всем привет! С вами я, Юля. И сегодня я буду снимать влог на природе. Мы делаем шашлыки со своими родными. Я пока в стороночку ушла, чтобы снять видео. Сейчас я покажу, что мы делаем. Сейчас я иду. Так сделай, как будто сейчас конец, и ставьте лайки. Мы на Волге. Я на Волге. Ха-ха-ха. Вот они, мои гости. Вот гости. Гости. Волга. Я ем мандаринку. Интересно. Фона с косточками. Волга. В общем, хорошо на природе на Волге. Даже очень, вон, все мои гости. Вот. Там очень этот стол такой накрыт очень сильно. Это моя подружка Настя. Это вот моя вторая подружка Настя. Привет, скажи. Привет, так делай. Она стесняется. И сейчас мы будем, наверное, играть собачку, волейбол. Ой, не волейбол, собачку или там, например, вышибал. В общем, покажу на видео. Сейчас играем в собачку. Извините меня, Катя плачет. Я собака. Ай, там нет никого на той стороне. Привет, не мама, собака. Я собака. Костя! Давай! Давай. Опа! Видео. Волга. Что там делает Костя? Что рядом с Волгой делает Костя? Настя! Играет без меня печальку. Убегай, Глеб, убегай! Глеб, ты убегай. Сейчас я кину. Все, я тебя выебил. Мое дело. Катился. Мне дайте. Сядь. Я сейчас буду. Ну все, видишь. Как красиво. Иди, забери мяч. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока.